Танечка, вот ты часто бываешь, я бы сказал, практически всегда бываешь на всех концертах «Играй гармонь». У нас Во Дворце во Дворце культуры культуры железнодорожников. да. И внимательно смотришь за другими артистами, и сама для себя подбираешь песни. И сейчас и выходишь на сцену с интересными песнями, на мой взгляд, с очень интересными, такими молодежными. Где ты их находишь, эти песни? Ну, иногда слышу по радио, так слышу, сразу песня понравилась, себе репертуар. Ну, по телевизору, там по что-то телевизору, где-то. Вот. из концертов какие-нибудь. Ну, интересное дело, что берешь ты песни не сильно популярные, а вот какие-то они очень интересные и близкие, характерны для тебя, как для исполнителя. В моем саду светят сирень, заря в ней отражается, и прилетает соловей в мой сад, когда с весной встречается. И прилетает соловей в мой сад, когда с весной встречается. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. В окошке светится луна, в ночи мне улыбается, и вновь поет мой соловей в саду, поет, не унимается. И вновь поет мой соловей в саду, поет, не унимается. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Ой-ой-ой-ой-ой. Я выйду в сад, вдохну весной, с душою песнь сливается. Лети, мой милый соловей, в края, где свет любви рождается. Лети, мой милый соловей, в края, где свет любви рождается. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Соловей, соловушка, звонкая головушка. Молодец. Как вот ты умудряешься совмещать учебу в институте со своей вот повседневной жизнью и вот с концертной деятельностью? Это наверняка трудно. Это надо отпроситься с занятий, а где-то даже обмануть, даже убежать. Бывает такое? Бывает? Бывает. Нет, я хочу сказать, что Таня круглая отличница. Я очень внимательно слежу за учебным процессом. И я точно знаю, что она круглая отличница. Ей разрешают так молча. Беги, Танюша, пой, защищай честь нашего института. Ну, она не злоупотребляет, видимо, все-таки. Тань, как ты умудряешься и учиться, и работать, в концертах участвовать? Было бы желание. А так можно все Еще же успеть. порепетировать надо. Дома ты много репетируешь, Да. часто? Ну, когда очень много песен, особенно перед концертом, надо же обновлять свой репертуар. Приходится репетировать по часу, по два, где-то так. Уходит времени много на подготовку. И сейчас есть возможность в институте там работать с профессиональными вокалистами, преподавателями. Они Да. помогают тебе, В да? институте очень хорошо, мне очень нравится учиться. Преподаватели идут навстречу. Вот я сейчас, например, учусь на кафедре этнокультурного образования. Дополнительно посещаю иностранные языки. Вот сейчас, по крайней мере, начала заниматься профессиональным вокалом, постановку голоса. Так что в дальнейшем еще хочу развить.
недалек тот день, когда ты под баян запоешь на английском языке. Я только В что... далеком будущем. Да. Молодец. Споем что-нибудь, Да, Таня, еще? конечно, с удовольствием. Полюбила я парнишку и не знаю, как мне быть. Про любовь ему девичью говорить не говорить. Если он меня не любит, как про это мне узнать? Нарвала в поле ромашек и решила погадать. Если он меня не любит, как про это мне узнать? Нарвала в поле ромашек и решила погадать. Ромашка, ромашка, дай мне ответ, любит парнишка меня или нет? Сижу и гадаю у быстрой реки, а в воду летят и летят лепестки. Сижу и гадаю у быстрой реки, а в воду летят и летят лепестки. Каждый день его я вижу, но при встрече он молчит. Улыбается, но первый о любви не говорит. Я не знаю, что мне делать, надо вновь букет нарвать. И опять у быстрой речки на ромашке погадать. Я не знаю, что мне делать, надо вновь букет нарвать. И опять у быстрой речки на ромашке погадать. Ромашка, ромашка, дай мне ответ, любит парнишка меня или нет? Сижу и гадаю у быстрой реки, а в воду летят и летят лепестки. Сижу и гадаю у быстрой реки, а в воду летят и летят лепестки. Ромашка, ромашка, дай мне ответ, любит парнишка меня или нет? Последний остался в руке лепесток, он тебя любит, сказал мне цветок. Последний остался в руке лепесток, он тебя любит, сказал мне цветок. Ромашка, ромашка, дай мне ответ, любит парнишка меня или нет? Последний остался в руке лепесток, он тебя любит, сказал мне цветок. Последний остался в руке лепесток, он тебя любит, сказал мне цветок. Ну, такие разные, такие хорошие все песни. И так они, Таня, тебе подходят, эти песни. Они такие современные, все молодежные, с длинным началом, с длинным окончанием, с кодой, да, с музыкальным каким-то решением современным.